І не хотіть зараз виписати громадянки е, значить, е, постанову. Хоча є адміністративний кодекс і конституція. Я прошу їх надати докази вини правопорушника, користуючись 268 статтю Адміністративного кодекса, поскольку дана громадянка Вам надати докази? їй надати докази, щоб вона ознайомилась. Не, ви хочете, щоб... Мені не треба. Не, ви кажете, я прошу, я щоб... прошу ваших співробітників надати їй доказу ну, взагалі, то це це особа яка якщо якщо вона даний час особа яку яка яку притягують до відповідальності, то це вона має повідомляти про те що це я її представник вона заключила які, зі мною в усній формі договор Немає. щоб я представляв її інтереси -такого, такого ти дійсно хочеш, щоб я представляв? значить громадянка при свідках підтвердила вам що вона хоче щоб я її представляв оскільки рахує що в області права я досвідчений більше ніж е, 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 вона Дивіться, на рахунок того, що так е, які правопорушення вчинили, вам ж підійшли і пояснили, що транспорт мені заход... пояснили. Не є, Но не громадянкам не вам, пояснили, Існує те, 62 про... стаття. Про... У нас про... в Україні та... В... Та... Ви, ви Ігор, ви просто говорите про, про такі загальні, про загальні речі, загальні Я... речі. Тобто, Ми... тобто для вас Конституція України а, ні, це ні, загальні ні, речі. Ні. Це конституція, ви бачите, так само до до, чи конституція це найвищий закон в Україні. Я вам про те говорю, що транспортний зараз знаходиться. З порушення прав дорожнього руху після того, як інспектора поліцейські підійшли до людини, яка знаходилась тут, вона повідомила, що про те, що вона приїхала сюди, повідомила, що без документів так повідомила, що Я вдома в цей час, коли я приїхав, документи знаходились вдома. Без дома і зупинилася півдії дорожнього знаку 334. Ну в чому є порушення конституційних і корупційного е, антикорупційного законодавства Два. зі сторони поліцейських? Поясніть будь ласка. Поясняю, користуючись 268 адміністративного кодексу, особа здійснивши адміністративне порушення, має право подавати ходатайство про розгляд справи 270 Вторая стаття адміністративного кодексу передбачає що, що в не добиває. в случаї? Якщо особа здійснила адміністративне правопорушення, вона має право перенести розгляд справи та в бубоє удобнее місце і время. Так. Дані особи працівники поліції позбавили її цього конституційного права. Всупереч статті 62 конституції України особа не винна, якщо її докази не доказані в законом установленому порядку, посадова доказова база покладається на правоохоронні органи. Особа попросила при цьому особа я в лице особи. Давайте, ми, ми, я ми в лице. Вот видите, вот вы ви уже начинаете спорить. То есть вы говорите, що особа не просила, а особа при свідки мені. А зараз правоже роз'яменту і рішне прийняте? Так, да, тому що постанова винесена. Тобто ви порушуєте зараз. А постанова винесена. Ви відповідаєте за своє слова? Я відповідаю за своє слова повністю. Постанова винесена, вибачте. Ще ні. Бачите, постанова має виносити. Я прошу секунду звердюв, про те, що позбавили тільки що ця особа сказала, що постанова буде їй надаватись на руки. Я прошу розкласти розгляд справи на удобне час, користуючись 268 адміністративного кодексу. Я в лице цієї особи подаю усну просьбу перенести на будь-яке удобне місце і справу. В любое удобное ей время. Это ее конституционное право. А вот эти люди нарушают Конституцию, грубо плюют на 19 статью Конституции. Lentceu, потому что... Секунд, я не договорил, вы меня перебиваете. Вы дадите мне возможность договорить? Я вам даю, даю возможность 19-ю статью Конституции нарушает. То есть они вышли за уровень их полноважен. Кто их полноважен? Позбавити цю громадянку. Ще ніхто нікого не позбавляв, ніякого... Так вот постанова я... виносяться. Да, да, ну, Покажіть, это не видите? Покажіть, mm -hmm. покажіть. дай выносите постанову. Ви я просто устал. Ви розумієте, ребята, я все відкину. Я все відкину. Но ви поступаєте ще хуже, чем менты. Ви пытаетесь бороться, Ви смели... намагаєтесь навести порядок, но ви себе ведете ще хуже, ніж мусора, которых ми, мы... от я в дорожньому контролі. Ми цих мусоров грабили 5 лет. Ми пытались навести порядок. І эти кончені мусора, яких ми разогнали, кожен пятый з вас мусор. И когда вы не вражайте, вы... не вражайтеся. Це моє судження. Я маю на це право. Мені на це право дає 32 стаття Конституції. Не позбавляйте мене права називати мусаром мусорами. Це моє судження. Це я так думаю. Я не стверджую, що це факт. Але я так думаю і маю на це право. Это не оскорбление. дивіться, дивіться. Ви ви говорите про те, що за порядок да шо ви шо ви боретеся з порядку да. не порядку. А як ви називаєте дії е, водія даного автомобіля, коли? когда, например, есть места за, за 5 метров от этого места, так, да. вы порушением правил дорожного руха. Слушайте, я... я не хочу с вами обсуждать темы, не связанные с этим правонарушением. Я хочу обсуждать... Я, я, это раз... я хочу обсуждать темы с нарушением прав этого гражданина. Не, не, я вам говорю, я вам сейчас на данный час говорю, порушение правил дорожного рук, вы делаете автомобиль... Это плохо, безусловно. вы, Алло. Про то, что вы, вы, да, я у меня скарга, надеюсь, противников милиции я хочу э, против ваших сотрудников провести антикоррупционное расследование. Э, Мое прежде гулевец Андрей Алексеевич. Ваши э, сотрудники грубо нарушили права гражданина моей жены и вышли за рамки 19 статьи э, Конституции Украины. Против них, користующей статьей 16.2. Законы Украины про протидию коррупции против троих. Я хочу начать антикоррупционное расследование, так как они являются субъектами коррупционных действий, а я физическое лицо ⁇ объект которая хочет провести против них антикоррупционное расследование. Пока я заяву даю вам в устной форме против трех сотрудников экипажа 0865 я хочу провести антикоррупционное расследование и требую от вас выполнения нормы закона этой статьи. Конкретно 162 статья закона про протедию коррупции. Вы мое заявление приняли. Если в течение 10 дней данное служебное расследование проведено не будет, я буду ходатайствовать об открытии уголовного дела по этому поводу. С вами разговор закончен. Э... Э, свои данные, пожалуйста, гулевец Андрей Алексеевич. Субтитровый... Да. Угу. Такие данные в телефонном режиме надавать вам відмовляюсь. Ага, хорошо. Да. Значит, пока я требую от вас переноса розгляду справы. Скажи, не, ну, ви вимагати, а только, она же сказала, вимагати. что она Деся, хочет, Деся. чтобы я представлял Деся. ее Деся. в интересы в устной які, форме. Які, які хоть ознаки, э, вы кажете, коррупционные, это злочины вы имеете на увазе? Конечно. Так? Чинил экипаж автомобиля 0865. Значит, э, э, вы знаете, я больше с вами на всякие ознаки, на ознаки говорить не могу не, ну, не, то и ви, не хочу. Вы стверждаете, что, стверджу. что вчинили злочин или правопорушение коррупционное? Слушайте, вы что торги. меня запутать хотите? Я даже не хочу, мусора бывшие так не делали. Мусора даже так не делали. Мусора заводили протокол, а постанову выносили в удобное время. Даже мусора, которых мы выгнали и которых среди вас каждый пятый, потому что... Среди вас 245 сотрудников или сколько там 256 набрали новых полицейских, да. а 45 это бывшие мусора, да. доверие которых было у населения меньше 1%. Да. Это официальные да. данные, выложенные да. на сайте президента. Да. Так. так вот, среди вас каждый пятый мусор, так. насильник, бандит, жулик, аферист, взяточник. Так. Каждый пятый да. мусор, прошедший иллюстрацию, пришел в полицию. Да. То это не полиция, это полюция. Понимаете? Я так скажу, что в экипаже 0865 ни одного колышнего противника. Я этого не знаю, Но поэтому я, а я, а я, А я вам... Я вам, а я вам то, а я то я что я вы... вы... Скажу. Я вам не верю. Я вам не верю. Это ваше право. Это, конечно, это мое ваше, право. Это право. Поэтому я и требую проведения, держи, антикоррупционного то расследования. Не ве... я буду дальше не, с ними разговаривать. Машина, нарушает... Машина не нарушает... Вы определяетесь, зачекайте. Вы взяли данные. Ви далі ви взяли дані машина, мішає затримує машина мішає правилам дорожнього двіження. комусь грубо він порушує Так ви взяли дані. Він есть, ви зараз нарушаєте 33 третю статтю закону Конституції України ви препятствуєте руху громадянина свободному передвіженню. На, на даний час на даний час її ви ви правильно стверджуєте на рахунок того, що її на даний час її вона обмежена праві пересуватися зараз. Права... Нет, это... вы решите вирешивание вопрос про притяжение ее до административной юрисдикции за порушение прав. Нет, вы сказали, товарищ... что выносится протокол, я... э... вы... постанова, я... а ну, вы... они, Вы, а... вы не правильный кажется. Ну, как это неправильно правильно кажется? Но ну, как это не правильно? Неправильно. Я не была документа, документы прислать, вы можете товарищ, товарищ, мне написать. Вы не Видите, до чего вы доводите человека? Нет, думаю, а это... ваша я... обязанность я... соблюдать конституцию, а мы на мы которую вы плевать? Нет, вы выносили тут постанову. Вы понимаете, что такое сейчас для человека? А 465 гривен У меня двое детей. А закон для всех одинаковый. Закон для всех одинаковый. Едьте вчера вечером, 10 вечера, горсовет, забитая стоянка, забитая. Но вас там нет. Потому что с депутатами вы ругаться не будете. Вам насрать на закон на самом деле. Потому что стоянка забита. И я там разворачивался, стоят машины. Я разворачивался возле гостиницы э -э, интуриста бывшего. Я ж туда поехал развернуться. Стоянка закрыта. Вас там нема. Потому что там, где надо наводить закон, вас нет. Вы словили женщину, которая кормит двоих детей. Вынесла мешок. Кнопа вот такая. 60-килограммовый мешок. Я плачу податки. Это вы так мне помогаете платить податки? Вам плевать на это. Там стоянка забита, но вы правонарушителя поймали. В карман заехала. Посмотрите, как стоит машина. Она стоит в кармане. В кармане. Пусть с порушением, но вы могли сказать, больше тут машину не ставьте, но вам плевать на это. А мы и говорили. Ничего вы так не говорили. Вы выносили постанову. Вы выносили постанову. выносили, Вот этот вот парень, вот этот, выносил постанову. Ви ви не підвищуєте голос, розумієте? І після того як ви під'їхали і почали звинувачувати, вести себе категорично і критично, і після того Коли я бачу, що нарушають права моєї жіни. Ну, а ну, она не она не ні і не китаєць в своїй своєї Її стране. права, ніякі ні в чому не порушені. Нарушались виносили постанову в супереч закону. Я вам поясню, Ну що ж ви повторяєте? Постанову ще не виносили. виносили по цьому поводу. Меня і визвали. Моя жона мені сказала. что выносят постанову на 465 гривен. Поэтому подойди сюда, дай документы, уже мы вы переписали не, данные. Поэтому но, выносили постанову. Вы, выносили, не рассказывайте на ерунды. Момент, Видите, посудов... вы уже врете хуже, чем мусора. Мы мусора не так не делали. Не мы... Мусора соглашались на, с тем, наши все все, все, все на которые и, вы и стерете. Сам... Вам эти виде... видеокамеры и, до лампочки. Самих... Имеющие видеокамеры, вас, вы все равно нарушаете закон все равно нарушаете вас, права вас, гражданина вас, и Конституции. Вас, вас Это у вас неправильно. Потому что... Документы принесли, подождите, документы принесли, предъявили. 15 минут прошло, Сколько минут прошло, принесли документы. чего вы меня держите? Вы мне вернете а, деньги. Зачекайте, зачекайте. Вы видите при нашей, вы, при нашей разговоре, кто больше говорит, больше затягивает час, за время, за, больше затребует. Мечи, что цивиль. вы хотите? Вы несете мне постанову. Вы мне не, бежит... не имеете права. Дальше что? А что Потому, прав? Прав? Потому что это суперечит Конституции вам... Украины и Административного кодекса. Вы будете объяснять почему? Да вы как-то определитесь между собой. Вы со хуже мусоров. мусоров. Я на вас точно напишу заявление и проведу антикоррупционное расследование. Выносите. Ну, хотите постанову? Выносите постанову? Вы постанову. Я через суд пойду и я докажу это. И все хотите газеты постановку? напечатают, что вы хуже мусоров. Потому что вы нарушаете Конституцию, закон. Вы плевать хотели. Вы вот так вот взяли, блядь. И, вы... и вот так вот вытерли ноги об Конституцию, о моих права, личной моей жены. Выносите постанову, давайте сюда постанову на руки. Все, садись и едь, я возьму постанову за тебя. Вот, вот до чего дошло. Я ни на что не имею прав. Я только имею право умереть, сдохнуть. На мусорке сдохнуть имею право. На данный час вопрос про вот вашей дружины, а не вы. Она сказала, что я ее устный представник. Такого нет. Нет? Конституция уже нет, да? Нет, такого То откройте административный кодекс и почитайте, кто имеет право быть представником. Я вам должен поведомить, кто из нас по факту должен быть юристом. Хуже мусоров, ей богу. Мусора так себя не вели. Определяйтесь, что вы делаете, мне надо ехать, меня уволят с работы. человек, он вовремя. И попросил, не мне сейчас Я бежал с дома за 10 минут был тут и принес документы, запыхавшись вам. А вы рассказываете, да. что документов не было. Были, я принес их. И показывал вам. Все, садите в тюрьму. Вы считаете нужным, садите ее в тюрьму. Вы идите порядок, наведите возле горсовета. Вас там никогда нет, потому что там депутаты. А другие граждане что нужно навести порядок на на Львовском шоссе. Правильно делают. Порядок надо доводить везде. Определяйте. Алло. Определяйте. Документы сказали, они ждать не могут. Принесли, прибежал, принес документы. Вы знаете, я сейчас на эмоциях, я сейчас говорить с вами не хочу. Я к вам подойду днем и все расскажу. Да, сейчас говорить мне неудобно. Потому что подъехал тут второй экипаж и нарушает грубо и мои права, и права моей жены, и Конституцию, и 33-ю статью Украины, Конституции Украины, и 19-ю, и 62-ю, и 34-ю, и 32-ю. Тут, короче, уголовники приехали, которые, на мой взгляд, требуют проведения антикоррупционного расследования и я доведу то, что ваши сотрудники это уголовники с которыми государство боролось на протяжении всей своей независимости понятно я говорю? все, удачи вам сколько же можно меня ждать? сколько можно, держать? можно меня давайте держать? давайте сюда ту постанову выносите и я можете ехать постанову. я вам сделаю постанову долго мне ждать еще? Сколько прошло с момента, когда тебя остановили? Час. Хорошо. Прошел час. Хорошо. А вы сами товарищ? Я не хочу с вами больше общаться. Я не товарищ, а гражданин. Товарищи, 17. Я так и сказал. Товарищи, громадян нема. Всех товарищей еще в 17 году повесили коммунисты. Давайте выносите эту постанову на руки, и мы поехали. Ничего, мы вас научим порядку. Как научили порядку бывших мусоров, с которыми боролись. Полицейское государство. Да это Аваков тварь. Вам вот это вот позволил делать, издеваться над людьми. Аваков вам позволил. Я посмотрю, как днем возле напротив горсовета машин не будет. Как вы там наведете порядок. Лично вы. Лично вы, Назар. Служебный номер. Можно посмотреть? Я дотронусь, потому и что плохо видно. Послезавтра это, что Послезавтра это четверг, да, будет да, удобно. Да. Да. да, хорошо. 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 Будет. Ну приблизительно на часа три. Нет, у меня ребенок на тренировку. На тренировку, ну И на, часов, на час где-то. То есть вы сначала так крутите, да? Сначала выносите постанову, теперь выносите протокол. Ну, не вопрос. Потому что вы ей сказали, что вы выносите постанову, теперь вы выносите протокол. Понимаете, вы уже как в юн. Вас, вас менты научили этому? Вас менты этому научили? Вы сами затягиваете... Вы как в юны, ребята. Я просто удивляюсь. Я просто удивляюсь. Да никуда вы не поедете. Вы сейчас поедете таких же несчастных трусить, как и я. Ты, кто порушает закон. Ты, кто порушил закон? Напротив горсовета в 10 часов вечера стоянка забита. Идите, ловите там правонарушетника. Да сраки это все. Вы не закон, вы не закон. Вы полицейское государство защищаете, с которым мы боремся 24 года независимости. Ви вважаєте це нормально порушувати правооборони? Я не хочу відповідати на ваші дурні і незручні питання. Це моє право конституційне. позбавте його. Арестуйте мене за те, що я не хочу відповідати на ваші дурні запитання. Чому ми маємо? Це моє діло, це не ваше діло. Хуже мінтов. Ну нічого, з мінтами не ввели порядок, не ввели порядок і з вами. Даже мусора так себя не вели. С мусором можно было подойти и сказать, что извините, вон в карман загнала. Ну кому мешает? Дорожному движению мешает? Сейчас уберет машину. Я приостановилась, приостановилась. Человек увидел, увидел карман, встал, чтоб не мешать, дорога свободна. Вот как поставила машину, вот. Но все, убийца, постанову, 465 гривен, споймали. А знаете минут, почему? А приезжает. потому что каждый пятый из вас это мусор, который вас научил Окей, в работе. Мне я показала, мне обычно себе паспорт. Я объяснила, вы что дали вы, дали мне, 15... цене... ну, мне 15, но не... ну, вы мне дали 15, за 10 минут принесли документы. Нет, вы уперлись, что дай мне паспорт, и я, я... Пампорт. Пампорт. я напишу постановку, и да? Вас, вас. Антикоррупционное расследование я все равно проведу. Я не имею права? Вы имеете право. Не слова. Хорошо, хоть уже правовой факт, ваше законодавство вдалбливается после часа беседы. Вы хоть уже понимаете, на что я имею право, а на что нет? Я з вами спил... просто... А если бы вам... я не я подошел... З вами... Я с вами общаюсь не больше 10 минут. О чем вы говорите? Я уже часть здесь. Ну, громадину говорит, что он меня вдавает в протяжении часа. Я говорю, что я 10 минут за ним максимум спил. Нет. Нет, вы не можете с ними спелковаться 10 хвилин, потому вы что... Вы А что вы говорите? Ну вы, хуже мусоров, вы понимаете это или нет? Хуже мусоров. 10 минут назад я тут уже стою где-то полчаса. А она сколько стоит? Вы сразу Все, с вами бесполезно говорить. С вами бесполезно говорить. за вашей судьбой проследить постараться чтобы вы вам удачно работалось мусором бывшим Ошибиться, запомнить конечно сфотографирую вас я не была ливан каким-то человеком, у меня был при себе паспорт. Но вы захотели мой паспорт, мою прописку, мою, все, постановку. Разные в жизни бывают ситуации, разные. Да. да. Я вам принес документы за 15 минут по требованию. А тут нахожусь уже час. Вам доказують, що нарушались права. Ну після розмови з вами уже постанова не виноситься. Уже винесли протокол за цей період, за цей період. Ви більше ви більше витрачаєте затрачаєте і затягуєте часу, ну, чи зупинить ми, ми? Ви стверджуєте, да, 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 що виріс на да, посолі. Все, все не хочу з вами спілкуватися більше. Більше Больше з вами общаться не хочу. Ви уголовники, до і мені это кажуть. до це моє судження. Ви до мене самі підходите і починаєте зі мною спілкуватися. Кажете, що ви не хочете зі мною спілкуватися. Конченые уголовники. Все. Все? Пошли. Котик, пошли. Спасибо, полиция.